Ребят, еще хотел поделиться таким наблюдением. Вот смотрите, у нас у крузака, получается, вот заднее сиденье стоит, допустим, справа. Допустим, ну, кто персональщиком работает, тот, наверное, знает. Вот, там сзади есть пассажир, то есть у нас бывает спинка, сейчас скажу, либо в таком положении крайне, а есть еще вот чуть-чуть грамм, вот такое вот. Вот. Ну, такое мало кто ездит, потому что там отступ у нас, ну, большой, спине не особо удобно, сейчас покажу. Тут расстояние, там нормально, там полладошки влезает, как говорится. Но обычно сиденье у нас ставится, как говорится, туда. Сейчас я его назад до конца вот утопил, да, вот самый, как говорится, низ, чтобы камильфо. И смотрите, что самое интересное, то сиденье правое, оно тоже все, в принципе, до конца сделано, все в упор. Я его сам лично сейчас вот делал. Вот она в упоре стоит, да, вот я его целиком туда упер. Ну вот, и знаете, что самое интересное? Смотрите, бывает скрип заднего сиденья. А скрипит она потому, что у нас, сейчас я фонарик включу, вот здесь вот кожа, вот это вот место скрипит об вот эту железку, зараза. Вы слышите? Это раз. Одно место скрипучее. Но что самое интересное? Вот два сиденья. Сидят они вроде ровно, да, как говорится, в конец упертые. Это упирается в балку. Балка, она ровно стоит. По своим посадочным местам. Но смотрите, вот это вот кресло другое, она почему-то не доходит. Не доходит до конца. Вот спрашивают, что за фигня? Я, конечно, у меня было предположение, что я его подвинул. Сейчас я его посмотрю. Но я его вроде как не двигал. Здесь вот ручка, по-моему, была. Где она там вперед-назад как-то ездит. Кресло у нас, я уже не помню. Так, ребята, сейчас как-нибудь мобилу закреплю, поставлю, чтобы было видно. Нет, ребят, у меня сиденье вровень. Я думал, что она, как говорится, вперед-назад. Вперед-назад она вот этой вот ручкой тянем, и она, соответственно, вытягивается. Одной рукой просто не могу. Вот. Но по факту задние спинки, они относительно этой планки стоят неровно. То есть здесь вот такая вот щель. Ну, нормально, палец может засунуть. А правая сидуха, она без щели, она, соответственно, туда уже в упор. Вот просто, вот как так Toyota делает, какого лешего? Короче, вообще, байда. У меня что-то сиденье заднее начало скрипеть. С какого? Именно вот это вот. Спинку раскладываю, вот, она нормально вроде не скрипит. А вот в таком разложенном состоянии, я не знаю, где она что соединяется, ну, зараза скрипит, и это жутко бесит.